Комплекс в Обнинске. Комплекс состоит из отопительно-варочной печи. Вот она, отопительно-варочная, с двухконфорочной варочной плитой. Топка, топочная дверь застекленная, поддувало, духовка, прочистная дверца под духовкой. Две задвижки. Нижняя вспомогательная, верхняя основная, перекрывающая все дымоходы. Значит, дымоходы колпаковые. Площадь их большая дымоходов. И они выходят в другую комнату, в спальню. Вот сейчас мы туда зайдем. Вот дымоходы отопительно-варочной печи. Вот такая большая площадь дымоходов. Все это нагревается. Внизу прочистные дверцы. Дымоходы колпаковые. Здесь две задвижки. Значит, у нас их в Воронежской области называли, которая основная верхняя, называли зимней. Она перекрывает все дымоходы, и на ней печка должна работать в режиме нагревания всей площади. Нижняя задвижка вспомогательная. Ее открывают, когда при растопке, при закладке дров, значит, устраивают такую задвижку для того, чтобы печка не дымила в моменты розжига, в моменты закладки дров. Значит, получается, что из топки напрямую, через духовку, вокруг духовки, и сразу под задвижку и в трубу пошел дым напрямую. Устройство таких задвижек желательно. Тогда печка будет гораздо меньше поддымливать в моменты растопок, закладки дров и так далее. Значит, отопительно плита варочная. Расположена над топкой, нагревается до красна, когда хорошо дрова разгорятся. Духовка. Духовка поставлена таким образом, что горячий газ, пламя, кружит вокруг нее. Значит, основная масса дыма горячего идет из топки, идет основная масса под духовку идет. И совсем немного проходит сверху духовки. То есть нужно опытным путем рассчитать так, чтобы духовка нагревалась равномерно. Эта духовка нагревается равномерно. Мы в ней запекали рыбу, пирог пекли, яблоки пекли. В общем, все там нагревается хорошо. В настоящее время осталось мало печников, которые способны установить духовку таким образом, чтобы она хорошо нагревалась и хорошо выпекала пироги. Значит, над варочной плитой у нас полочка-сушилка. Полочка-сушилка, которая совмещена с лежанкой русской печи. Вот в длину у нас получается расстояние 2 метра, но в ширину, к сожалению, расстояние небольшое, потому что печка зажата с 3 сторон стенами, точнее обе печи, отопительно-варочная и русская, и не было никакой возможности сделать широкую лежанку, а длиной на 2 метра, то есть для одного человека вполне комфортно на ней будет возлежать. Значит, отопительно-варочная совмещена с русской печью.
Э, Русская печь классическая. Классическая. Дрова горят в горниле. Значит, снизу у нас дровница, перекрытая аркой. Над дровницей ящик для кухонной утвари. Сковородки туда складывать, противни. Далее идет столешница с шестком. Ну и дальше горнило. Значит, вот ниши-печурки, вот такие есть ниши-печурки. Сейчас они просто заставлены вот такой бумагой для того, чтобы чуть-чуть они выделялись на фоне печи. В дальнейшем тут будут изразцы, но дизайнер пока не определилась, какие именно изразцы будет ставить. Определится потом, когда будет сделан дизайн всего дома. Значит, в русской печи, значит, у нас горнило. Горнило, к сожалению, тоже небольшое. Пришлось напуститься нам на стену. Вот смотрите, вот у нас стена вот эта вот идет, несущая стена. И мы на нее наехали печью. Для того, чтобы расширить весь комплекс, для того, чтобы у нас духовка поместилась в отопительно-варочной печи, чтобы можно было устроить дымоход между топкой и духовкой, для того, чтобы духовка хорошо нагревалась. Расширили. И еще расширили для того, чтобы пропорции русской печи были правильные, для того, чтобы максимально приблизить их к золотому сечению. Если бы печь была бы уже, то пропорции были бы не очень хорошие. Так, в левой стороне шестка у нас устроена ниша, которая закрывается. Уже нагрелась заслонка. Вот такой заслоночкой закрывается. И там дальше ниша. Это делают. И вверху пошел дымоход вертикальный. Такую нишу устраивают для того, чтобы можно было сгребать из горнила не до конца прогоревшие угли в эту нишу. Потом закрывать вот этой заслонкой эти еще горячие угли. И дальше тут идет вертикальный дымоход, который перекрывается вот этой маленькой задвижкой. То есть, когда есть необходимость поторопиться и выгрести горячие угли из горнила для того, чтобы поставить туда пищу, вот, их сгребают вот в левую сторону шестка под заслоночку. С левой стороны устроен душник под самоварную трубу. Вот эта вот пробочка открывается. Сюда вставляется самоварная труба для дровяного самовара. И открывается вот эта вот задвижка. И самоварный дым идет непосредственно в трубу. То есть можно одновременно с печью греть самовар, можно отдельно от печи греть самовар. Ну, куда-то сюда поставится табуретка, тумбочка, на нее самовар, самоварная труба. И самовар будет греться. Дровяной самовар, настоящий, не электрический, искусственный. Значит, вверху также, ну, тоже ниши-печурки, которые будут декорированы изразцами позднее. Пока вот только так. Вот это что касаемо русской печи. Дальше в комплексе идет камин.
Камин необычный. Вот дизайнер нашла в интернете вот такое фото нашла в интернете и сказала, что камин по форме должен быть похож на это фото. Вот вы видите, на нем деревянная каминная полка, багет сверху. И вот здесь вот еще сбоку багет опирается на консоль. Ну, каминная полка опирается на консоль. Значит, краснодеревщики пока задерживаются, пока не готова каминная полка. Значит, камин у нас пока не завершен. Ну, в смысле, все работает, печник свою работу сделал. Осталось только установить каминную полку. Значит, у нас получается на фото, у нас получается зеркальное отображение. Значит, у нас колонна с правой стороны у камина, а консоль будет стоять вот у этой дровницы. Деревянная консоль, на которую будет опираться каминная полка. Значит, камин с множественными дровницами. Вот, смотрите, значит, внизу одна дровница полноценная. На втором ярусе рядом с топкой вторая дровница полноценная. Значит, здесь у нас арка скрывает поддувал, потому что у нас не просто камин, у нас каминопечь, которая будет очень хорошо нагреваться. Дальше идет топка с застекленной дверью. Вот. Выше будет перекрываться каминной полкой из дуба. Выше у нас идет топочная дверь. Это литье 19 век. Найденное в плохом состоянии, отреставрированное. И установили эту дверцу 19 века, сделали как духовку. То есть установили в короб нержавейку и поставили в камин. Ну, такое довольно-таки серьезное украшение камина получилось. Значит, она нагревается, все как положено, как духовка. Единственный недостаток, что дверца не герметичная, вот у нее тут отверстие, и пироги в ней запекать не получится. Ну, просто будет отдавать тепло. Значит, две задвижки у нас здесь. Поворотные задвижки ЗВП-2. Правая задвижка – это основная задвижка, которая перекрывает колпаковые дымоходы этого камина, или точнее камина печи. Слева задвижка, которая напрямую из топки в трубу. Функция розжига, закладки дров, для того, чтобы минимум дыма выбрасывалось в помещение, все засасывалось в трубу. Так, выше у нас идет ниша с аркой. Ну, туда хорошо встанут каминные часы. Вот. И камин у нас непростой. Камин у нас двухсторонний. Вот у нас вид спереди. Ну, скажем так, с гостиной. Заходим сзади. Заходим сзади. И здесь у нас тоже камин. Тоже камин. Такая же застекленная дверь. Иными словами, получается, что у нас камин как аквариум. Две двери, одна напротив другой.
И со стороны спальни камин, и со стороны гостиной камин. Здесь у нас полноценная дровница. Вот внизу. Вверху имитация дровницы с арочкой. Дальше внизу тоже такая небольшая ниша, ну и имитация дровницы, можно сказать. Далее слева прочистная дверца, поскольку у нас не просто камин, а каминопечь, которая нагревается. Ну и сама каминная дверь такая же, как спереди. Значит, иными словами, у нас и в спальне камин горит, и в гостиной камин горит. Одна топка на 2 помещения. Выше, здесь вот, здесь каминные полки деревянные не будет. Здесь каминные полки вот такие вот кирпичные, небольшие. Ну, на них тоже что-то встанет интересное. Ну, вот можно продемонстрировать, что вот становятся предметы на эту небольшую каминную полку. Выше каминной полки дизайнер планирует декоративную штукатурку, ну, под стены помещения. Венецианка, скорее всего, будет. Вот такой камин. Значит, интересно. Что тут интересного? Интересно, вот что. Вот смотрите, устройство. Вот здесь у нас каминная топка. И рядом с каминной... Вот это значит каминная топка. И рядом с каминной топкой дровница. Для того, чтобы безопасно в дровнице лежали дрова, необходимо было сделать вот эту вот стену между дровницей и топкой не просто из кирпича, а сэндвич необходимо было сделать. То есть изнутри футировка каминной топки с шамотным кирпичом. Здесь из дровницы кирпичная кладка из кирово-чепецкого кирпича «Лотос». А внутри устроена ниша, заложенная базальтовым картоном, минеральной ватой, ну, в общем, типа изолятор. И таким образом совершенно безопасно дрова будут лежать в непосредственной близости от топки. Мне такое уже приходилось не однажды делать. Все работает замечательно. Ну, вот такой комплекс в Обнинске закончили за 4 месяца работы. Подробности на сайте печник.жарков.ру.